Так случилось. Мужчины ушли. Побросали посевы на срока. Вот их больше не видно из окна. Растворились дорожной пыли. Утекают из голос озер. Эти слезы не сжатых полей. И холодные ветры провольно потекли из щелей. Мы в высоких живем теремах. Входа нет никому в эти здания. Одиночество и ожидание вместо вас поселилось в домах. Все единую болью болит и звучит с каждым днем непрестанней. Вековечный надрыв причитаний отголоском старинных молитв. Мы вас встретим и бешеных, и полных, утомленных, нецелых, любых, только б не пустота похоронных и предчувствия их. Мы вас ждем, торопите коней! Добрый час! Добрый час! Пусть попутные ветры не бьют, а ласкают вам спины. А потом возвращайтесь скорей. Ивы плачут по вас, и без ваших улыбок бледнеют и сохнут рябины. Побрели все обед на восток. Певчих птиц больше нет. Нет айсов. Не бросили дубины, не обойтись без драки и войны.
Рассудись, плечо, если наши сбиты, свалены, оттаскивают. Я перед боем тих. Я в атаке лют, но после боя...